Так, вот комплект видим из двух печей нижняя печь на 10 противней и верхняя на 5 противнями сами не комплектуются то есть есть решетки под них установлены скажем так вот сейчас я включил разогрев разогрев это видно набирается температура циклически в принципе, вот здесь вот так вот видно менюшку. Это вторая, первая печь. То есть, если нам что-то надо выбрать, выйти из программы, таким вот образом можно пока ее заглушить. И вот таким вот образом открыть. То есть, когда режим подкрытия, нажимаем несколько раз открылась. Что мы тут видим? Абсолютно новая резинка установлена. То есть с ней еще не работали. Вот такой вот на колесиках немножко скрипит. Но это, это все дело можно будет там где-то сразу поправить. изнутри. То есть подсветочка у нас находится вот за первым стеклом установлена. Сверху 4 лампочки, снизу 8 ламп. То есть пока мы постояли вот уже на 122 градусов делать разогревчик. Э -э так, вот тут у нас стоит вытяжка тоже 2008 года печка и вытяжка тоже все это дело 2008 год имеет то есть если так вот пристреляться плохо видно конечно верхняя печка 92 кВт у нас нижняя печка у нас 184 кВт ну, вытяжка там тоже меньше киловатта она вот, сзади тут не видно шильдика и еще есть подставочки прямо... то есть все это дело вот так вот выглядит да обязательно надо посмотреть что розетки у нас разные то есть э, одна подключается розеточка на 4 по моему контактные одна на 5 то есть больше побольше разъем, меньше поменьше разъем. Mm. Что еще можно показать? Как работает вытяжка, да? Тут в принципе вытяжка работает от 220. Можно ее вот так вот включить, чтобы посмотреть. Как же она все это дело. Все. Вытяжка за работала. Теперь у нас можно спокойно поставить какой-то лист бумаги и сразу будет идти. Сзади вот, оно там слышно, что шмалит. Вот, оно вот так вот все это дело выглядит. Здесь дополнительно вот, у нас вот... Ней. Трубы идут для вентиляции, для большая, вот маленькая там комплект идет плохо видно, конечно, есть там все это дело. Собственно говоря, все, что мы имеем. Выбирается температурка. Если, так как при желании можем могу показать как это все дело включается включается она то есть нажатие идет два раза клацнули все то есть идет у нас настройка если мы хотим выйти в меню еще раз нажимаем кнопочку дверь выход в меню вот к примеру программирования программу, выбираем пароль. Пароль у нас стандартный 1000. Зашли в настройки. То есть мы захотели, к примеру, скопировать программу, да? Вот сделать новую себе программу какую-то. Заходим, выбираем способ копирования. Э, указываем, куда мы хотим переместить все это дело. А8, к примеру, сюда. Да, спрашивайте нас, что подтверждаем. Да, сюда. Вот еще раз у нас появилась такая вот программа. То есть мы можем сейчас зайти, переименовать это все дело. Ну, назовем, к примеру, все это дело А, Б, С. Да, вот она у нас есть. Спускаемся сразу в подтверждение. Выставляем тут какие нам нужны градусы выставляем на сколько времени температура которая это у нас разогрев получается 240 потом идет сколько время выпечки при какой температуре выставляется то есть можно выставить в принципе до 250 то есть максимально 250 видим да к примеру 245 время которое нам нужно для выпечки так вот у нас идет температура то есть при какой температуре я так понимаю у нас идет пар через какое время тоже температура вот смотрите печка разогрелась сигнализация идет что в принципе уже готово к следующим нашим действием скажем так информация прозвучала все мы согласны то есть сейчас нас она спрашивает что мы хотим дальше делать то есть можно открыть там допустим да загрузить да. мы хотим продолжить программу к примеру открываем Ставим, то есть сюда уже пошел отсюда, ставим там противни, да, там допустим нам все разогрето. Закрываем ее назад, подтверждаем, что мы все установили, и пошла температура работать. То есть программка, тут видно, видно, что 16 минут осталось до окончания выпечки. И сейчас согласно заданным параметрам, вот она при определенном времени сейчас наберет температуру по программе потом она будет ее понижать выдавать там пар через определенное время которое мы установили все как настроишь так, так и будет скажем так сейчас я сохранять эту программу не буду выйдем отсюда да, останется и удалим все это дело, потому что оно нам в принципе не надо. Вот, удаляем. Да, все. Видим, этой программы больше нет. То есть, выходим опять в меню, чтобы выйти. Два раза щелкнули, чтобы прозвучал такой удочек там. Потом просим выйти назад. Еще раз. Вот. Все, теперь программа выйдет. Ну, тут выбираем параметры. Хочем и печь, но работу, если хотим, чтобы она выполнила, все, пошла нагрузка на вот этой печь. Сейчас мы пока выключим все это дело. Да. Нажмем завершение. То есть все, все это дело потухло. Тут до окончания тоже она осталось 15 минут, то есть по окончании тоже будет сигнализация о том, что э, программа окончена. Ну, собственно говоря, все довольно-таки э, просто никаких сложностей особых нету, то есть есть моменты почистки, э, ну, в данном виде я предоставить вам не могу, как ее она чистится, моется. Сама себя на мой, там три режима мойки есть, потому как у меня тут нет подключить водоснабжение, как проверить. А вообще, конечно, было бы неплохо, чтобы это все дело показать в видео, чтобы было понятнее, что она умеет, эта печь. На этом прощаюсь с вами. Обращайтесь. Такие вот печки у нас практически постоянно есть наличие.